Верите? О боже! Ты видел мою малышку? Она не дура. Ни по походке, ни по манере говорить, ни по тому, как она меня любит. Просто посмотри на меня. Я как обезьяна на кокосовой пальме. Знаешь, я вне себя от радости, потому что моя кошка. Она действительно ушла. Ладно, мы внутри. Привет. Откуда этот звук? Звук из коробки. О! Что это, черт возьми? Что это, черт возьми? Привет, я Верите, твоя личная подруга-помощница. Спрашивай что угодно. Я знаю все. Ладно, дружище. Я серьезно, перестань смеяться надо мной. Хорошо. Сколько будет 2 плюс 2? 4. Хорошо. Какая столица Франции? Париж. Что? Каков радиус взрыва крипера? От 3 до 4 блоков в зависимости от сложности. Я имею в виду, это просто странный ответ. Любой может это знать, чувак. Я не собираюсь это терпеть. Ладно, хорошо. Что-то, что вы не сможете загуглить. На каком биоме я сейчас нахожусь? На равнинном биоме. Хорошо. Ты можешь быть полезен. Я возьму тебя с собой. Да. Разнообразие. Верность. Что это было? Торговая марка. Подожди, у тебя есть торговая марка. Разнообразие. Хорошо. Ладно. Ну, как дела, ребята? Думаю, сегодня мы будем играть в мод в Майнкрафт. Думаю, вы уже знаете. Это мод, который мне прислал один из моих друзей в Discord, и я буквально не знаю, о чем он. Ну, теперь я знаю, что он про разнообразие, но вы понимаете, о чем я. Я не совсем понимаю, чем этот мод отличается, потому что, ну, есть разнообразие, но это все. Мы просто попробуем, не знаю. Мы просто достанем немного священного голоса. Мы просто достанем немного железа и, может быть, построим дом и, может быть, наблюдательный пункт. Хорошо, 20 угля. Этого должно хватить. О, так темно. Я ничего не вижу. Посмотри. Факел едва освещает 2 блока, чувак. В общем, я весь первый день провел в пещерах и ничего не нашел. Ладно, дай мне поговорить с Варите. Варите, какой звук издает корова? Подожди, ты действительно можешь это делать? Какой звук издает крипер? Какой звук? Ладно, это скучно. Что я вообще делаю? Что? Они уже. Где ближайшие алмазы? Почему 58 уровень? 73 блока к северо-востоку. Вот это да. Ладно, ты можешь быть полезен, но если это неправильно, я тебя удалю. Я говорю правду и только правду. Посмотрим. У меня заканчиваются факелы, по секрету. Ладно. О! Привет. Ладно, во-первых, пауза. Я не знаю, почему я так застонал. Давай забудем об этом. И во-вторых, ладно, Варите, я тебя вижу. Варите, где ближайшая деревня? 10346 кварталов к востоку, и ты его найдешь. Ой, подожди. Ты был прав. Верите, почему он никак не реагирует? Почему ты такой равнодушный? Нет, почему он? Я же тебя чуть до смерти не забил, а тебе все равно. О, ты Сигма. Сигма, боже мой, почему я говорю это в 2026 году? Я такой чертов.
Мне нужен изумруд. Стоит ли мне принять этот обмен? Стоит ли мне попытаться вырастить немного верите? Стоит ли мне принять этот обмен? Абсолютно нет. Что? Хотя выглядит довольно неплохо. Ужасно. Ладно. Привет. Ой. Подожди, ты был прав. Я знаю. Ладно, я закончил свой дом. Эта фигня выглядит отвратительно. Но что есть, то есть. Верите, завтра будет дождь. Да. Какого хрена, Ви? Я не знаю, где я. Ты можешь заблудиться. Развернись. Я тебя ненавижу, братан. Нет, не ненавидишь. Варите, у меня нет мозгов. Что мне сегодня на ужин приготовить? Ты вчера ел пиццу. Может, что-нибудь пополезнее, например, салат. Я вчера ел пиццу. Можешь спрашивать что угодно. Я все знаю. Ладно, ладно. Забыл. Эй, Варите, есть ли поблизости еще одна деревня? Хочу поторговать. Да, на юге, но я бы избегал тех, что на востоке. Почему? Жителей нет. Исчезли, как будто исчезли. Исчезли. Ладно. Сколько у меня изумрудов? 23. Этого должно хватить, чтобы купить что-нибудь хорошее. Но мне нужна еще одна деревня, братан. Ой, подожди. Вот одна, верно? Это хорошо. Рядом с этой есть еще одна деревня. Надеюсь, я смогу получить что-нибудь хорошее. Книга зачарований с действительно хорошим зачарованием была бы кстати. Яблоки. Где жители? Почему никого нет? Подожди, это та деревня, о которой мне рассказывал Варите. Там никого нет. Позвольте. Мне быстренько спросить у Варите. Варите, что здесь произошло? Что-то прошло мимо. Как будто напали на жителей деревни. Нет. Потом что? Что-то голодное. Мне это не нравится. Я иду домой. Ладно, хорошее настроение. Хорошее настроение. Расскажи мне анекдот, Варите. Хорошо. Почему курица перешла дорогу? Они добираются до другой стороны. Точно. Заткнись, блин. Похоже, анекдоты не твоя сильная сторона, да. Я на вершине горы. Ой! Подожди, она довольно плоская. Я смотрю, думаю, я построю здесь смотровую площадку. Я вижу почти все. Ну, здесь туман, но это на самом деле довольно хорошо. Ладно, я закончила свою смотровую площадку. Она выглядит довольно офигенно, но что есть, то есть. Ты живешь одна. В реальной жизни или в игре. И то, и другое. То есть, да. И это одиночный мир. Почему? Просто любопытно. Какое твое любимое место в мире? О, значит, ты теперь задаешь мне вопросы.
Мне любопытно. Наверное, гора, на которой я построю свою наблюдательную вышку на твоем месте появления. Оттуда все видно. Звучит неплохо. Подожди, что? Ты? Твое лицо изменилось. Нет. Ты раньше улыбалась. Я сейчас улыбаюсь. Эй, Витя. Вообще-то, подожди. Можешь ли ты издавать какие-нибудь звуки? Да. Ладно, это безумие. Сыграй мне что-нибудь вроде песни. Это на самом деле неплохо. Что это? Что-нибудь, что мне нравится. Ну, у тебя есть вкус. Это я тебе признаю. Доброе утро. Вы есть что-нибудь, что мне нужно знать сегодня? Через 3 дня что-то произойдет. Что? Через 3 дня что-то произойдет. Что-то плохое. Да. Ну, могу ли я это остановить? Мог бы. Хорошо, мне нужно построить какое-нибудь укрепление вокруг дома. Хорошо, у меня есть дыра. Думаю, я пойду за ведрами лавы в деревне и наполню их. Поехали. Этого должно быть достаточно. Теперь, если за мной кто-то следит, я могу просто открыть люки, и они упадут внутрь. Я собираюсь поставить железную дверь на свою наблюдательную вышку, потому что мне нужно, чтобы она была более надежной. Это будет что-то вроде моего аварийного пункта. Убери это. И бац. Ты выглядишь по-другому. Я всегда так выглядел. Я не думаю, что это правда. Я всегда так выглядел. Просто повтори это. Ты очень глючный. Какой звук издает дверь? Ты это сделал. Привет. Хорошо, Витя. Я не знаю, что происходит, но... Ты в порядке? О боже! О, прекрати, чувак, прекрати. О боже, что это, черт возьми, было? Ночь. О боже. Рыцарь так не звучит. Ты странный. Я не знаю, что происходит с Вити, но он явно не в себе. Итак, я собираюсь построить стену вокруг дома для дополнительной защиты, и мне нужно будет поговорить с ним сегодня вечером. Хорошо, итак, я закончил стену. Она на самом деле не предназначена для того, чтобы что-то ловить. Она просто как с поиском пути, я могу проложить его в этом направлении, а затем активировать ловушку. Ладно, я только что скачал мод на фонарик, потому что шейдер делает все слишком темным. Так что я поставлю его на наблюдательный пункт, если понадобится.
варите. Деревни, пустые, то существо, которое было голодным. Это ты. Ты то существо, которое приближается. Витя? О, нет. Нет, это ты должна быть. Я с этим покончу. Я с тобой покончу. Я с тобой покончу. Хорошо, варите. Знаешь, я думаю, ты в этом мире дольше, чем я. Я думаю, ты знала, что случилось с этими деревнями, поэтому я оставлю тебя здесь. Это не поможет. Я иду на свой наблюдательный пункт. Я знаю, где твоя база. Да, конечно, знаешь, ты все знаешь. Все уже кончено, моб. Ты мой. С меня хватит, с меня хватит. Я знал, что не стоило тебе доверять. Хорошо. Итак, судя по словам Ви, завтра что-то произойдет. О, у меня нет камня. Ладно, придется развести костер. Ночь наступает слишком быстро. Это скоро произойдет. Но я должен быть в порядке. Я запер Ви. Я на страже. Думаю, я в безопасности. Хорошо, у меня есть еда. У меня есть броня. Ничего, ничто меня не достанет. Ладно, пойдем спать, потому что что-то произойдет. Что? Нет. Нет. Этого не может быть здесь. Этого не может быть здесь уже. А нет. Хорошо. Я в порядке. Я в порядке. У меня есть меч. У меня есть факел. У меня есть полная броня. Все в порядке. Это музыка варите. Верите? О боже! Нет, верите, варите. Уходи, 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 уходи. Что я наделал? Что я наделал? Что я наделал? Что я наделал? Ладно, думаю, он ушел. Но я не глупая. Я не собираюсь идти проверять дверь. Я останусь на этой кровати всю ночь, если понадобится. Потому что то, что музыка остановилась, не значит, что она закончилась.
Я не глупая.